Всем привет! У нас вечер. Я на работе. Сейчас время без 26. Собираюсь домой. Смотрите, на улице какая темень у нас. Уже темнеет. Обещают, что пойдет снег, но что-то пока нету. Там вот это гуляет с собачкой. На улице холодно. Ну, вообще -4, -3 показывает, но по ощущениям как -6. Ну, достаточно холодно на улице уже стало. Обещают, что со вторника на среду самая холодная ночь, -29 градусов. Не знаю, насколько это правда. Сначала показывала -30, сейчас уже -29. Так лень мне идти, там холодно. Я уже, наверное, минут 20 собираюсь все пойти. Скоро уже Данил придет. Надо ужин делать, накрывать на стол. Хорошо сегодня поработала. Утром на тренировку сходила. Хорошие были сегодня занятия, такие достаточно тяжелые. Потом вернулась домой, быстренько позавтракала и пошла на работу. Клиентка еще чуть раньше у меня получилось прийти, поэтому я прям бегом-бегом на работу. И вот сейчас только закончила. Хочется раз и дома, без вот этого холода. Пошел бы уже снежок, как-то поприятнее было бы домой идти. Представляете, пошла домой и начался снег. Мелкий, его почти не видно, но он идет. Смотрите. Где ты? Голодный? Сейчас вынесу. Пришла домой. Данил мне сейчас прислал, что книга пришла. Должна была 14-го. Доставили раньше. Я, наверное, сразу пойду. Сейчас заберу, пока не разделась. И завтра уже будет. Можно будет читать. Можно будет и сегодня, конечно. Посмотрим, как у меня сегодня вечером будет и желание, и время. Еще зашла в аптеку, купила витамин Е, потому что у меня очень сильно потрескались губы. Я прочитала, что вроде бы Е витамин помогает. Вот я купила Е. Ладно, пойду сейчас. Заберу и вернусь домой. Забрала я книгу. Теперь она называется «Глазами жертвы». Все это уже заключительная часть, 3. Возможно, сегодня начну читать. А может и нет. Возможно, завтра. Я пока дошла, я так замерзла. Хотя идти вообще недалеко. Мне руки, пока я эту книгу несла, она еще в такой большой коробке была. Они у меня задубили. Я еще шапку не надела. Капюшон надела. Там задувает. Очень холодно на улице. Прям... Ну, у нас холодно даже в -6. Ощущается как, не знаю, наверное, -10. Потому что у нас очень влажно в городе. Влажность высокая, из-за этого очень холодно. Как проходит наш уютный вечерок? Данил там гладит. Он пошел за водой долить. Вот сколько погладил. Я лежу, читаю книгу. Начала. Уже интересно. С самых первых страниц. Чувствую, быстро я ее прочитаю. Ну, если работа, конечно, будет, то помедленнее. А так у меня завтра выходной. Ну, пока еще. Может быть, кто-то и запишется. Завтра, наверное, буду читать. Мысли есть пойти в подвал и достать новогодние игрушки. Принести все домой. Но не знаю, стоит ли это делать сегодня. Если не сегодня, то завтра. Точно нужно будет достать, потому что там нужно и разобрать, и понять, какие вешать. И мне нужно еще композицию сделать. Тоже там половина материала в подвале. Композицию, думаю, завтра сделать. Значит, надо сегодня пойти достать все. Надо с Данилом поговорить. Он хотел чемодан унести туда. Может быть, вместе сходим. Я вообще одна не люблю в подвал ходить. Мне надо, чтобы хотя бы Данил был здесь дома. Тогда я пойду. А так мне как-то некомфортно. Одной. А еще начала болеть голова. Возможно, на погоду. Я думала, может, я неправильно лежу. Подложила вот эту подушку большую, но нет, все равно что-то болит. Наверное, на погоду. У меня бывает такое, когда сильно какие-то осадки, перепады температурой. У меня бывает, что начинает голова болеть. Может быть, из-за этого. Не то, что она прям сильно болит, но чувствуется где-то из глубины, там начинает не очень приятно. Несли мы из подвала.
Смотрите, сколько всего. Здесь еще. Я тут протираю ящики. Елку нашу принесли. Основание от нее подходит к этой елке. Поэтому можно спокойно будет ставить. В том пакете, которым думали, что будет низ от этой елки, оказалось, что его там нет. И никто не знает, где он. Ну, хорошо, что от нашей подходит. Я сейчас буду примерять, посмотрим, как будет. Вот. Данил не очень доволен. Говорит, с каждым годом все больше и больше. В конце края, ребят. я ему говорю, что это хорошо. Он говорит, ничего хорошего. Абсолютно. Я считаю, что хорошо. Надо просто как-то с тебя заставить все это таскать. Ой. Если дело в таскании только, то ладно уж. Причем я его не заставляла. Я сказала, что я сама принесу. Просто побудь дома. Вот. Ну да, вот это большая часть камин. Поэтому все такое массивное. А игрушки только вот здесь. И то, по-моему, в одном ящике или двух, не знаю. Надо это еще каким-то чудесным образом все разобрать. И пакеты пыльные. Тут уже сколько игрушек. Всяких разных. Выдержала душа. Я ее расправила. Чтобы мне нужно посмотреть было, какой она высоты, пышности. Ну да, по высоте она немножко низкая. Мы ее даже поставили на такую вот конструкцию, устроили ей, сделали ей. Здесь я вижу дырка. Потом, когда шары буду вешать, еще более тщательно ее распушу. Ну, решили оставить ее на этот год. Так, в принципе, она хорошая. Пушистая. Пушистее, чем наша. Шарами увешается гирлянда. Будет на ней, будет очень красиво. Здесь вот камин, а может и здесь. Я еще не знаю, какой стороны будет в этот раз камин. Олень под елкой будет стоять. А может и не под елкой. В общем, будет все в процессе понятно. Я еще сама не очень-то представляю, как это все будет. Здесь я ничего не разбирала. Хотела сначала все сюда как-то составить, потом подумала, что пусть еще чуть-чуть постоит, потом лучше оттуда, проще сюда будет спокойно все перетаскивать. Доброе утро! Смотрите, сколько у нас выпало снега. Зимняя сказка. Классно. Я собираюсь завтракать. Время у нас... Свет отключали, часы не работают. 11 часов. Достала филе утки. Хочу сегодня сделать в кисло-сладком соусе. Потому что завтра у меня времени не будет на то, чтобы что-то готовить. Готовлю сегодня сразу. Сегодня у меня выходной. Никуда не надо. Время... Ой, градусов минус 10 у нас на улице. Сегодня самая холодная ночь будет. Я села делать композицию. У меня есть вот такая вот корзина от цветов осталась. Не знаю, корзина, да, или как это назвать. В общем, вот такой декор у меня остался. Тут, чтобы вставить туда, губка, наверное. Из чего буду делать вот эти веточки, которые недавно купили. Такие у меня 2 головы Деда Мороза есть. Эту штучку можно будет убрать. И вот здесь у меня еще ящик. Я уже не помню чего, но тут очень много что есть. Рожки новогодние. Шишечка есть. Интересно. Вот так. Ну, можно будет тоже ее пока здесь ставить. Добавлю, возможно. Так, здесь у меня фетр цветной, обычный. Угу, такой вот цветочек такой. Тоже сюда. Потом посмотрим, пригодится, не пригодится. Венки. Это я сама делала, не помню в каком году. По-моему, в том же, что и камин. А может и нет, не помню. Ну, года 2, наверное, мой. Розовенький.
Нежный такой получился. Еще один тоже я делала из пряжи. Сама в тот же год, что и вот этот венок. Елочка. Ой. Тоже сама делала. Вот так вот она выглядит. Что-то на камере она не зеленая, а синяя. На самом деле пряжа зеленая. Да. Странно. Что у меня тут еще есть? Гирлянд целая куча. Ой, вот такие вот штуки есть. Тоже будет хорошо смотреться, я думаю, сюда они у меня пойдут. Но это не точно. Сейчас я в процессе уже пойму, что хочу туда добавить, что не хочу. Такие вот шары небольшие. Тоже хорошо будет смотреться. Из этого можно что-то будет, наверное, придумать, я думаю. Сейчас будем пытаться. Запомним ее такой. Ну вот, что у меня получилось. Мне нравится. Знаете, большую часть даже не использовала здесь, потому что и так уже красиво. Но я пыталась. И вот это вот пыталась прикладывать. Ну, как-то, знаете, вообще ни о чем получается. И шарики тоже. Вот так вот красиво. Вот так красиво. Мне нравится. Не перегружено, и сочетание цветов красивое. Теперь осталось вот этот весь бардак сложить, пропылесосить. И на сегодня с декором все. Время 7:30. Надо ужин приготовить. Время 7:30. Я только сейчас пошла готовить ужин. Зато я в душ сходила. Мне сейчас максимально лень. Сегодня у меня какое-то грустное настроение. Ничего не хочется. Еле пересилила себя сходить в душ. Сейчас начну мариновать утку. Сделаю, наверное, кисло-сладкий соус сразу. И на завтра все будет готова еда. Да, наверное, так и сделаю. Как раз утка разморозилась хорошо. Начну. Утка выложена. Сверху так прикрыла, чтобы она сильно не плескалась там. Кисло-сладкий соус тоже готов. Сейчас я буду ставить уже в духовку. Да, она разогрелась. Думаю, поставлю где-то на 50 минут. Ой, что-то я тут накрутила. Все, пусть готовится. Сейчас я буду накрывать на стол остатки, что у нас на сегодня осталось. Так, капуста. Неудобно одной рукой. Смотрите, как у нас снежно. А как хрустит. Смотрите, как хрустит. Мороз на улице. Ты так снег ждала, а сама не выходишь еще ее. Ничего не еле вытащила, что ты обманываешь? Минус 15, твоя любимая погода. Да, рука мерзнуть чувствую. Мы идем в Магнум. Я не знаю зачем, наверное, за кефиром, да? Кефир, бук, морковь. А, и овощи, Лаваш. да. Угу. Ой, как холодно. Все, рука замерзла. У нас на улице минус 18. Очень холодно. Мы батареи все открыли. А то они у нас занавешены были, теперь везде открыты. Время у нас 11 часов вечера. Сегодня вообще самая холодная ночь обещают. Со вторника на среду. Да. А завтра днем будет холоднее, чем сегодня. Вроде как-то так. Ну, посмотрим. Ладно, мы будем уже сейчас читать книги и ложиться спать. А я буду с вами прощаться. Всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра. И всем пока-пока. Всем доброе морозное утро. Еще и солнечное. Хрустит снежок. На улице минус 20. Но у нас ощущается как 20, минус 24, что ли, телефон пишет, или 26, что-то такое. Потому что влажность, как я уже говорила, у нас высокая. У нас всегда холоднее по ощущениям. Я иду на тренировку, укуталась. У нас сегодня отменили занятия у школьников.
Сказано, если температура воздуха днем минус 15, то школа отменяется, переводят на онлайн. Ну а тренировки никто не отменял. И работу тоже никто не отменял. Я сразу себе подготовила завтрак, потому что у меня будет полчаса на то, чтобы переодеться, позавтракать и пойти на работу. Сегодня я до вечера. Я так замерзла, вы себе не представляете. Я только что вернулась домой. Время сейчас без 15:06. Там так холодно. Мне идти 10 минут, и то, мне кажется, я шла быстрым шагом, поэтому шла я меньше. На улице минус 18, но по ощущениям, что там все минус 30. Очень холодно. Я была в пальто, в таком теплом, который вот, не пуховик, пальто-пуховик. И оно всегда в нем было жарко, оно всегда меня спасало. А здесь я прям чувствую, наверное, минуты через 2, как у меня вот этот мерзнет уже через него прям. Я ходила на работу в платье, но под низ я надела теплые зимние штаны. Ну, естественно, на работе я их сняла. И вот так вот я добиралась до работы. Ну, я хорошо отработала, правда, у меня одна клиентка опять перенеслась, говорит, температура, ну, сейчас не мудрено, действительно, многие болеют, и хорошо, что она не пришла, то есть, когда человек заболел, я, наоборот, всегда предупреждаю, чтобы отменялись, переписывались, потому что я могу заразиться, мне тоже дальше работать, я могу людей дальше заразить, то есть, это такая цепочка получится, да и болеть как-то желания нет. Включила своего оленя, лампу солевую, включила компьютер. Вспомнила, я же смотрю «Звезды в Африке». А я не знаю, я смотрела на прошлой неделе, не смотрела, какая сейчас вообще серия вышла. Ну, до Нового года это уже кончится. Я сейчас посмотрю серию, и еще мне бы хотелось собрать камин. Пока он там стоит в коридоре, столько места занимает, я думаю его собрать. Ёлочка уже Ёлочка уже распушена. И камин собрать, чтобы потом, когда я буду украшать, на это не тратить время. Ну что же, время камина пришло. Собрали. Данил мне помогал. Много что там подключил. Даже покрутил где-то. Ну, в общем, помогал мне собирать. Он лежит тут, отдыхает. С камином так уютненько. Осталось только нарядить все. Всю основную работу, такую скучную, я сделала. 3 дня этих дел. Вместе с Данилом. Пришли манго кушать. У нас совершенно не справляется отопление в квартире. Холодно. Под одеялком сидим. Конечно, 24 в квартире, 25. Это нормально вообще. Это плохо. Но для нас, да, нам холодно с такой температурой. Ой, у меня ячмень, по-моему, да. Я думаю, что так глаз чешется. Сейчас смотрю, красный. Видимо, сегодня пока шла, подмерзла. Глаз подмерз, лицо. Лицо, правда, онемело, аж пока я шла. Колоть начала. Хотя идти, как я уже говорила, 10 минут.
Хорошо, что такой холод будет 3 суток всего. Сегодня 2. У нас тут моется посуда. Заканчивает, наверное, сейчас уже сушится. Да, домылась. Дощечка, да, помылась хорошо. Ты не мыла? А, в смысле? Ну, Ни там. разу не мыла? Мыла Ну, один раз, но хорошо. ты сказал, что оно не отмылось. Хорошо, вот прям все вот эти вот, Видно все царапки теперь. царапок она вымывает. Ну. Время у нас без 10:10. Я думаю, мы сейчас закончим здесь. Попьем чай, манго поедим. И, наверное, пойдем ляжем, почитаем, да? А, Данил в душ пойдет. Ну, я почитаю. Буду с вами прощаться. Сегодня уже ничего интересного не будет. Всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра. И всем пока-пока.